Все больше людей хотят стирально-сушильную машину в компактном корпусе, ну и, конечно, за небольшие деньги. И у нас есть такая. Передо мной стирально-сушильная машина от компании Beko. Какие у нее есть еще интересные и полезные функции, сейчас расскажу. Начинаем. Модель оснащена современным инверторным двигателем, имеет объем загрузки 7 кг белья для стирки и 4 для сушки, что является очень хорошим показателем для таких компактных размеров, потому что глубина машинки всего 45 сантиметров. Также имеется 15 программ, которые доступны на панели управления. Также в машинке присутствует большой барабан и увеличенная дверца, которая открывается на 170 градусов. Среди программ стоит отметить программу для стирки шерстяных и пуховых изделий, которая, кстати, имеет знак Walmart Apparel Care. Для тех, кто не знает, это компания, которая тестирует уже больше чем полувека качество стирки пуховых изделий. И если все окей, то дает свой окей. И в этой программе знак одобрения имеется. Еще хочу рассказать о программе быстрой стирки для вещей со слабым загрязнением. Ее фишка в том, что при полной загрузке за 28 минут и при 30 градусах вы все равно получаете высокий класс качества стирки. То есть и вещи освежили, и много времени не потратили. Также машина оснащена функцией пара, что является очень полезной опцией для улучшения качества стирки вещей с сильным загрязнением, пятнами, потому что пар мягко влияет на ткань и размягчает пятна. Полезная, уже, кстати, проверенная нашими подписчиками фишка – это управление стиральной машиной благодаря смартфону и приложению HomeViz. Преимущество программы в том, что вы, во-первых, удаленно управляете машиной, а во-вторых, благодаря расширенному количеству программ, которые вы, кстати, сами можете создавать, и тем самым лучше ознакомиться с функционалом машины. Выбираем белое, уровень загрязнения оставим средний, предупреждение, пока его убираем, и время окончания программы. Выбираем для себя удобное время. Выберите, и все, нажимаем старт и вперед. Теперь поговорим о функциях сушки. Принцип конденсационной сушки заключается в том, что теплый сухой воздух, он поступает в барабан, там влага из вещей поглощается воздухом, и уже воздух выходит в теплообменник, где влага из воздуха конденсируется, а воздух продолжает свое движение. И вот такой цикл происходит многократно. И еще хочу напомнить, что стирально-сушильную машину важно держать в чистоте, чтобы не оставалось какой-либо грязи или остатка моющих средств. И как раз-таки для этого есть программа самоочистки. И если ей регулярно пользоваться, то можно рассчитывать на высокое качество стирки и сушки. Также вы можете выбрать тип сушки под утюг, при котором вещи будут иметь небольшую остаточную влажность, и их будет легко выгладить. Или же выберите режим сушка в шкаф, при котором вещи можно будет сразу сложить в шкаф. Для экстренных ситуаций есть программа Wash and Wear, то есть постирать и надеть, при которых 1 килограмм белья, а это приблизительно 5 рубашек, можно постирать и высушить всего за 1 час, или полкилограмма белья, приблизительно 2 рубашки, за 40 минут. Из дополнительных функций также присутствует программа Add Extra, то есть возможность догрузки белья в первой фазе стирки. Также хочу напомнить о технологии AquaFusion, которая препятствует выходу моющего средства через сливное отверстие, тем самым повышая качество стирки. Если подытожить, то за 12 тысяч вы получаете стирально-сушильную машину в уменьшенном, то есть компактном корпусе. Основными преимуществами, которые есть универсальные программы для стирки и сушки, также функция паром и приложение для удаленного управления. Естественно, финальный выбор за вами, но я бы обратил свое внимание на это устройство от компании Beko. Если вам понравился обзор, обязательно поставьте лайк, не забудьте подписаться на канал. Всем пока!